Всем привет! В этом видео я покажу, как нарисовать дельфинов гель-лаками, а также покажу свой новый метод втирки блесток гель-лак. Сначала наносим необходимое количество слоев голубого гель-лака и сушим в лампе. На просушенный слой гель-лака кистью переносим микроблеск постукивающими движениями, не растирая блестки. Когда вся поверхность заполнена, можно оттирать блестки кистью. Затем излишки я стряхиваю веерной кистью и фиксирую в лампе. Перекрываем поверхность топом и сушим в лампе. Снимаем липкий слой. Белым гель-лаком рисуем форму дельфина. Я начинаю рисовать с нижней части. Линию делаю немного выпуклой в области живота. Далее рисую нос и лоб и соединяю эту линию с нижней. Если что-то не получилось, то можно протереть кисть и убрать лишнее, чтобы не стирать все. Внизу рисуем хвост и закрашиваем дельфина полностью белым цветом. Сушим в лампе. На данном этапе можно нарисовать море. У меня на палитре добавлен синий, голубой, темно-голубой и белый цвет. Сначала синим цветом обводим хвост. Закрашиваем немного область вокруг и начинаем добавлять разные цвета, делая зигзагообразное движение. И чтобы горизонт моря хорошо смотрелся с блестками, набираем на чистую кисть топ и мелкими движениями вверх-вниз размываем границу. Сушим в лампе. Теперь наносим второй слой белого гель-лака на дельфина. В центр добавляем каплю темно-голубого цвета и немного бирюзового. Далее короткими штрихами перемешиваем цвет внутри, а затем делаем плавный переход с белым цветом. Сушим в лампе. Черным гель-лаком нужно обвести дельфина тоненькой линией, можно, чтобы она в некоторых местах прерывалась. Также не забудьте нарисовать рот и глазик. Сушим в лампе. Синим цветом рисуем плавники, а белым цветом ставим блик на глазу. Перекрываем дизайн топом, сушим в лампе. При необходимости снимаем липкий слой. И дизайн готов. Вот такие милые дельфинчики у меня получились. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. С вами была Настя. До новых встреч!